Вот, take it. Merry Christmas. Чё это? It's a gift. Подарок. Я тебе тоже кое-что принес, но при других было бы неудобно. You're so shy, Russia. Заткнись. Oh my God, Russia. It's wonderful. It's your turn now. А там не бомба. No. I know that you have insomnia. I hope this will help you get rid of nightmares. А это что? Это Амела. И что это значит? We should kiss. But maybe not on the lips. Maybe on the cheek. Сними. Не могу. Сними их уже. Пожалуйста. You first. Давай вместе на счет 3. 1. 2.